Уважаемые участники, dear guests, dear participants, let's start our second section, which is called The Role of ICT for Quality of TVET, Engineering and Higher Education. First of all, I would like to ask all participants, all presenters who will have a presentation today, to put your presentation to the guys at the end side of this hall. So the first participant of our section, the first presentation, I would like to invite here Professor Cha from Beijing University from China. Dear colleagues, we have very limited time, and I would like to kindly ask you to make not very long presentations, if you have. Okay, thank around 7 minutes. Okay. So I'm John Cha from Beijing Jiao Tong University, not Beijing, Beijing University. So it's a different university. So, ladies and gentlemen, good afternoon. I'm really happy to have a chance to talk here. My topic is IT application in QA for higher education, a case study of college graduates follow-up initiative in China. So I prepared the talk in a half hour, but yesterday I was told only 15 minutes, but now cut to 7 minutes. So I try to keep up my schedule. Okay, probably I will go quickly with the first 3 points, then maybe I leave more time on the last point, which present the data analysis and applications, probably more interesting in to the audience. Most people talk about the IT application in teaching and the learning process, which is very, very important. However, my talk will relate to education management aspect, also very important. To view higher education, especially professional education, including engineering education, we try to develop a macro control model for the education. That means not only look at the education within the education circle, within educational institution, but also from the outside of the education institute, from the society, from industry point of view. Okay, this is a typical, we call the closed loop feedback system. Here present is a forward chain of the system. It's driven by a driving force. In the middle block is education institution. On the right hand side, in red block is a requirement or need from the society, from industry, from a professional HR market. So this is very important. I put in the red because it's important. Also, it's the weakest point of the current professional education in China because we lost our goal from defined by the society and the industry. We define our goal and our target by ourselves, okay? However, if we clearly define our education goal by the need of a society, does it work well? Only by the forward chain, it's not. We have to watch, evaluate, or assess the performance of a behavior of an institution. So we should have
inside of quality control or quality assurance system implemented in the education institution. But more important, we have to collect all the data, listen to the voices of key stakeholder outside of education circle. So this here I put two more red black for collect the data from the output of education institution, also the data from human resource market, make a comparison. There must be some gap or difference between the two, because we are facing to the dynamic requirement of the society and the industry. Then we should figure out, do some after analysis, what's wrong with the education system. We should develop a strategy or measures or a method to feedback into the system to improve, for continuous improvement. So where to apply IT in higher education, from a pedagogical process to management? Actually, everywhere need the information process. We need to apply IT tools. So this is a system developed by a company, MyCos. Actually, is a board member of my UNESCO chair. They are third-party independent education data collector and analyst. So what the college needs to know about their graduates everywhere, from the quality of a pedagogical process to the employment competitiveness of graduates, to all the alumni satisfaction, and the deep view on value to job of the curriculum related to the to their major. Okay, we have all the detailed indicator collect the data from the system. Okay, it's fall into the seven categories, cover almost all aspects of education performance. So the survey process, including survey system, to make use of electronic questionnaire survey, and calculated as a very large scale in hundreds of thousands samples. Also, we have a data mining system to make use of data mining technology, and we can deal with a hundred of report simultaneously by the system. And the presentation of data, we use a business intelligence technology, mobile internet technology, and also mobile programming technology. Okay, probably I will. There's more applications. We escape those slides. Then we have the value effect of the system at three levels: macro level, middle level, and the macro level. So, for instance, we publicize we call the blue book for employment of college graduates for the past eight continuous years. For instance, in 2014, this year, we published the book based on the collected sample of 270,000. It's a very large sample, but compared to the student number in China, every year we have 7 million students, new graduate from high school, enter higher education system, study in the college. Also, we have 7 million graduates every year to the human resource market. So 270,000 still is
small number, that's a little bit higher, 3%. Also, the requirement in engineering program accreditation, China now is applying for the membership of Washington Accord. That means a lot of more than 1,000 engineering program in the colleges require monitoring and feedback from the alumni, from key stakeholders. That's why they need the service from the Macaws. Right now, we have 219 engineer program out of 96 university college passed the engineering program accreditation in China. Okay, so this is a sample we collect each year. At least 230,000 up to 270,000. Okay, probably we skip this part. Now we cover 9 provinces. The education department asked Macaws, the company, to collect all the education data for all the university and college located in the province. For instance, Jiangsu province since 2009, and another from 2009, and also from 2011, we have other six provinces and municipal government requirement to provide such a service. So those data help the decision maker at a different level to improve the quality of education. At the college level, management, administration level, also at the pedagogical level, related to major and the courses. So those are first tier university we'll work with. It's called the 211 University, like the top 120 university in China. However, we have a non-211 university, about 1,200 university and college. So this is the coverage in China. The dark blue is a higher density, and the light blue is a lower density. So compared to traditional method, the paper survey, questionnaire survey, in terms of cost, so we really are cost effective. Only 1/10 of the cost as a paper survey. Also from the aspect of sample collection rate, we are really good. Usually paper survey only have a 10% receive back of the questionnaire is sent out. But we have a little bit over 50% every year. However, the first round for invitation, only between 10 to 15%. But because the e-survey get feedback very quickly, so we can have a multi-invitation to the people. Also, when you send out the invitation, you know the results, okay? Even some people only answer part of the questionnaire. We keep the record and we keep sending invitation. So every year we can collect more than 50%. Also, we provide each answer completed with a personal advice for their career development, because we know the overall situation. We as long as they can provide accurate information about their own data, we can provide a very good personal advice for their career development. Okay. Yeah, so this is 5 years trend and monthly income for 4 years college graduate. You can see the orientation of the curve go this way to this way, okay?
That means the lower-end income group is shrinking for the past 5 years. The high-end, more income to the 4 years graduates. Also, this for 3 years of vocational college graduate. It's about the same pattern. Okay. The average monthly income for 211 university for the past 3 years like this, and for non-211 university and 3 years of vocational college, okay, make a comparison. Also, this is average monthly income for distributed for different major and disciplines. This is for 3 years of college graduate. And the important thing of a 211 college graduates 6 months after graduation, for instance, for full-time employee is like a little bit 66%. And another majority of students go to a graduate study. But for the class of 2012, is a little bit higher in full-time employment, but lower than the graduate study because of the situation of economy. This is for a non-211 graduate of the employment status of 6 months after graduation. The employment rate is quite important, and this is for 211 university college, non-211 university college, also 3 years vocational college. It's distributed by major and discipline. Also, the job relevancy to majors is can explain some quality of education, and which reflects the major retaining rate of the graduates. It's only about 2/3 of graduates keep their major after they take the job. Also, job quit rate analysis and can view the stability of the first job of a graduate. So job satisfaction in general is a little bit over 50% for a class of 2013. It's about the same. And for 35 for basic skills for 4 years of college graduates, you can see the light blue is the importance of the skills, but dark blue is the satisfaction from a point of view of a graduate. However, from the industry, the rate is much less than the student view for the satisfaction. Okay, this is more data. Importance and the satisfaction of the basic skill and 28 core knowledge relate to their majors. Okay, this is a job search channel. We make a comparison by 4 years of college student and also for 3 years vocational college graduates. So this information can provide to the current student to make a decision on how to find a job and the employment. Okay, so actually we have a mid-term and a long-term, 3 years and 5 years follow-up system to make a comparison how the people promoted, how the people get a higher salary within 3 years and 5 years. Okay, very quick conclusion. ID play a vital role for a massive
higher education, and it's a necessary tool in education management and quality assurance. The higher education QA and management need advanced information technology like big data, information security, mobile internet. Also, we have to involve all the key stakeholders of education into the process for quality control, especially from industry. Thank you. Thank you very much for your very interesting presentation. I would like to ask, I would like to invite for the next presentation, Mr. Boris Pozdniev, Sergei Sosenushkin, or Maxim Sutyagin. Есть такие? Нет. Okay. The next one, we would like to invite Mr. Andrei Filipovich, Moscow State University of Mechanical Engineering, from the Russian Federation. Andrei Filipovich. Yes, I see some technical pause. Probably we will invite some, okay, he is ready. Добрый день, уважаемые коллеги. Немножечко поменял презентацию, потому что здесь тематика больше с высшим образованием связана. Я обязательно расскажу про WorldSkills чуть попозже. Ну и плюс коллеги из других стран. Очень приятно было услышать их интересные доклады. Думаю, может быть, им будет интересно про некоторые инициативы, которые происходят в России, которые коррелированы с ведущими практиками за рубежом. Вот, но я представляю несколько организаций, университет машиностроения, где руковожу образовательными программами в области IT и некую ассоциацию. Мы уже 4 года назад ее, и даже 6 лет назад презентовали на аналогичной конференции. Это консорциум, который объединяет как вузы, так и организации с точки зрения работодателя и производителей технологий, так называемые вендоры. И вместе они пытаются создать некую площадку для взаимодействия и передачи тех требований, которые предъявляются к современному специалисту в области IT или на базе IT-технологий, в университетские программы, а также программы колледжей, школ и некоторых других видов образовательных учреждений. У нас много разных участников. Есть российские компании, только российские университеты, вот. Но также есть и зарубежные компании, вендоры, всем известные производители IT-технологий. Вот если говорить о тех проектах, которые мы реализовали за последние там, несколько лет, здесь вот перечислены некоторые из них. Как видите, многие из них связаны с активным участием международных проектов. Это и проект «Тюнинг», и это проект по внедрению европейской рамки компетенций в области IT и CEF. Делали мы большой проект исследования вместе с ИТО ЮНЕСКО по исследованию, как внедряется ICT-CFT в нашей стране или как можно ее внедрить. Вот и сейчас плотно очень работаем с WorldSkills, международной организацией, и с российским представительством. Вот, если говорить об ключевом проекте, то мы пытаемся создать некую площадку для взаимодействия с точки зрения содержания. Сейчас много говорится о новых технологиях, о требованиях к образованию, компетенции, рамках. Вот я видел, разрабатываются рамки в Европейском Союзе, притом многочисленные. И в нашей стране есть некая особенность. Дело в том, что у нас уже в течение 25 лет существует система стандартизации в сфере образования. Она пришла нам от плановой экономики, когда все потребности специалистов формулировались от государства. Сейчас в мире, где бушует рыночная экономика, очень трудно договориться не только компаниям, но и университетам об взаимодействии, об обмене между собой, о совпадении программ. У нас все это исходно было согласовано, то есть по общим нормам. Это несколько ограничивало свободы,
вариации, которые могли реализовывать внутриобразовательные учреждения, но тем не менее это было хорошей площадкой для взаимодействия. Сейчас мы эту систему трансформируем. Однако для того, чтобы ее реализовать на современном уровне, нужно много усилий предъявить. Тем не менее, многие проблемы, которые существуют за пределами России, у нас они уже решены или имеют решение, которое нужно актуализировать. Что это означает? Это означает, что мы можем с помощью централизованной системы утвердить или согласовать образовательный модуль, образовательную программу, или еще какой-то, например, учебник, учебное пособие в соответствии с требованиями. И эти требования будут использовать все образовательные учреждения в стране. А наша страна очень большая. То есть, чтобы проехать из одного конца в другой, нужно потратить очень много времени и ресурсов. И это является действующим инструментом для того, чтобы донести требования, стандартизировать их и двигаться дальше. Вот. В связи с тем, что в IT-технологиях наблюдается укрупнение бизнеса и технологии универсализируются, вот эта тенденция становится еще более актуальной, потому что нет цели учить абстрактным операционным системам, абстрактным базам данных, абстрактным другим технологиям. Есть конкретные технологии, которые используются в мире, которые нужно использовать. Нужно ограниченное количество людей, которые умеют создать новые технологии, и большое количество, которые могут уже двигаться дальше. Наша идея стояла в том, что разработать образовательные модули, которые могут встраиваться в образовательные программы, вот, и реализовывать требования. Таким образом, мы решаем одну из ключевых проблем. Мы дали свободу, мы дали возможность формировать требования к образованию, как считаем нужным, но не решили другую задачу. А где образовательный контент? Где образовательные ресурсы, которые можно использовать? Сейчас целая секция была, где рассказывали о великом множестве образовательных ресурсов, о сложности их сопоставления, оценки, аккредитации. Вот, мы решили воспользоваться наиболее распространенными и хорошо сделанными ресурсами, которые апробированы и имеют уже признанную сертификацию и аккредитацию. Это образовательные ресурсы IT-компаний. Такие компании, как Cisco, Microsoft, в России 1С и некоторые другие. Они уже годами, в течение 10-20 лет, разработали образовательные ресурсы и системы сертификации. Они уже их соотнесли с европейской рамкой квалификации, европейской рамкой компетенции, европейскими профайлами IT-профессии и рядом других стандартов. Таким образом, получается, что используя эти образовательные модули для развития прикладного образования, которое очень важно для современного специалиста, мы автоматически ее привязываем к ведущим международным стандартам. Таким образом, мы используем эти нормативы и документы как мостик между сферой бизнеса и между сферой образования, между национальными стандартами образовательной программы и международными практиками. У нас большое количество образовательных программ в области IT. Их более 20. Здесь представлены некоторые из них. Вот. И, ну, здесь, вот, к сожалению, на русском представлено описание. Но здесь можно увидеть, что при сопоставлении, например, одного образовательного модуля компании Cisco по сетевым технологиям, а этот курс является на 90% вендор-независимым, только практика предлагается делать на их оборудовании. Он привязывается к, вот видите, к 20 направлениям подготовки через конкретные номера компетенций, которые представлены там в одном из столбцов. Вот, мы пошли дальше, стали думать о том, а каким образом встроить или сертифицировать образовательные ресурсы открытые, которые, как правило, мелко структурированные, как их привязать к образовательным программам. Мы придумали механизм, мы сделали большой проект, когда мы собрали все открытые русскоязычные ресурсы Microsoft, включая видеолекции, включая презентации, какие-то другие материалы, и предложили по ним траектории. Эти траектории, которые вместе могут приводить к государственной сертификации повышения квалификации. Повышение квалификации является у нас обязательным инструментом в нашей стране для всех преподавателей. Каждый преподаватель должен раз в 3 года, сейчас в многих вузах и чаще требуют, повышать квалификацию и подтверждать это диплом государственного образца. Сейчас немножко поменялась нормативная база, но суть осталась та же. Таким образом, мы предложили конкретный механизм, конкретный инструмент, используя сложную нормативную базу, привязать
открытые образовательные ресурсы, сложить их в типовую образовательную программу и привязать их к системе образования. Более того, нам удалось это сделать спустя несколько лет и для базового образования, встраивая ее не только как дополнительное образование, факультативное, но и как обязательные компоненты в системе высшего образования. Я знаю, что очень многие азиатские вузы уже пришли к этой системе, и у них в рамках обучения требуется обязательное освоение образовательных модулей соответствующих IT-компаний, сертификация ребят на втором, третьем и четвертом курсе обучения. Вот, аналогичные процессы мы пытаемся реализовать и в нашей стране. В этом смысле перенимаем не только интересный западный, но и восточный опыт, который сейчас активно движет ведущие экономики. Ну, здесь представлены некоторые программы, некоторые книжки, которые мы сделали, которые позволяют реализовывать внедрение конкретных образовательных модулей. Что интересно, эти образовательные модули привязаны не только к образовательным стандартам, но и к так называемым профессиональным стандартам, стандартам индустрии, которые сформулированы работодателями. Тем самым мы решаем очень сложную проблему стыковки потребностей работодателей и реального обучения в образовательных учреждениях. Пытаемся уменьшить соответствующий разрыв. Ну и вот наконец дошел до WorldSkills. Эти наработки, которые мы выполнили в течение нескольких лет, они у нас получили высокую отдачу степени, и Министерство образования и науки обратило внимание на их использование соответствующих методик при внедрении так называемых стандартов WorldSkills. WorldSkills пришли в нашу страну в прошлом году и очень сильно поменяли наше видение, наше даже в некоторой степени самомнение в части профессионального образования. Мы приняли участие в международной олимпиаде по WorldSkills, она по уровню, как и спортивная олимпиада, заняли одно из последних мест по всем компетенциям, и стали задумываться о том, как поменять образование. Оказалось, что здесь нужно менять принципиально все, и не получается это сделать с помощью IT, дистанционного образования. Здесь нужно очень много работать с руками и реализовывать соответствующие методики. Мы реализовали соответствующие образовательные модули, внедрили их в образовательные программы. Здесь я уже просто пролистываю эти наработки. Мы обучили за несколько лет более 20 тысяч студентов, более 300 преподавателей, из них сертифицированные. Отдельные наработки использовались в проектах тюнинга. И наши наработки легли в основу разработанных новой модели, нового поколения так называемых ГОСов 3+, стандартов. Здесь уже не хватает времени, просто пролистаю, скажу, что мы активно стандартизируем и интегрируем с европейской рамкой компетенций, реализуем на базе третьего поколения профайлов в области IT наши профессиональные стандарты, интегрируем их с образовательными стандартами. Создаем систему сертификации, квалификации, которая признает все три вида формальное, неформальное, информальное образование на законодательном уровне. Прилагаем соответствующие методики для интеграции всех видов дипломов. Государственный диплом в высшем образовании, сертификат в соответствии с профессиональным стандартом и индустриальная сертификация вендоров. Сертифицируем учебную литературу, учебники, предложенные методы, которые допускают и позволяют студентам и преподавателям из миллионов учебников в мире выбрать тот конкретный, который рекомендуется для их образовательной программы. Это требует больших усилий, это тоже интересный проект. Два года назад мы представляли исследование с ИТО ЮНЕСКО, которое было направлено на внедрение ICT-CFT в Российской Федерации. На этом все. Здесь ссылочки есть на дополнительную информацию. Если интересно, расскажу что-нибудь еще. Спасибо. Okay. Sometimes I will speak Russian, if you do not. Спасибо большое, Андрей. Позвольте пригласить следующего докладчика к выступлению. Это Михаил Алферов, Московский институт открытого образования. Пожалуйста, придерживайтесь регламента, не более 7 минут. Уважаемые коллеги, добрый день. Мне хотелось бы
продолжить тему, поднятую предыдущим докладчиком, тему стандартизации в области подготовки педагогических кадров. Я имею в виду этот аспект сейчас, поскольку я представляю систему дополнительного образования. И то, что я хочу сейчас сказать, наверное, в первую очередь будет интересно представителям тех учреждений нашей страны, которые занимаются вопросами подготовки кадров. Но я также надеюсь, что тот опыт и исследования, которые мы проводим, будут интересны и нашим зарубежным коллегам. То есть вопрос о том, а как используется такой инструмент государственной политики в области повышения ИКТ-компетенции педагогических кадров, как федеральные стандарты. Тема весьма актуальна, и она еще актуальна вот почему. Я попытался ее представить в виде такой своеобразной пирамиды Маслоу, где показано, что вот эти новые вызовы, о которых мы сегодня много говорим, то есть и облачные сервисы, и мобильные устройства, и открытый образовательный контент, они очень усиливают потребности в развитии нового научного знания в области информатизации образования. Но должен быть субъект научной деятельности. Должны быть созданы соответствующие новые научные кадры. И вот здесь возникает проблема подготовки таких научных кадров. И, как я уже сказал, затрагиваю тему стандартизации, вот качество подготовки педагогических кадров в области информатизации образования я бы попытался представить в виде некоторой функции, где в качестве аргумента выступает качество образовательной программы, которая, в свою очередь, сегодня является функцией компетентностного подхода к образованию. То есть того подхода, который находится в руслах Болонского процесса, в русле интеграции в систему единой европейской системы образования. Сразу же говорю, что вот в традиции нашей отечественной науки мы понимаем под компетенциями некие функциональные подсистемы в структуре профессионального опыта, которые объединяют в себя и не только чисто когнитивный элемент, то есть знания и умения, но и личностные компоненты, и особенности эмоциональной сферы и так далее. И это те функциональные подсистемы, которые обеспечивают выполнение требований государственных образовательных стандартов как общего, так и профессионального образования. И вот еще раз подчеркну, это может быть для представителей отечественных образовательных учреждений это, наверное, хорошо знакомо, но для зарубежных коллег я хотел бы подчеркнуть, что для нас вот таким инструментом, а я представляю здесь государственное профессиональное образовательное учреждение, является федеральный образовательный стандарт высшего образования, где указано, что вот этот самый перечень компетенций, на которых, которые мы должны определять при разработке образовательной программы, он должен браться из особого документа, который подготовлен Министерством образования Минобрнауки Российской Федерации. Это так называемый номенклатор специальностей. Но вот тут и возникает у нас некая проблема, потому что когда мы обращаемся к этому номенклатору специальностей, то там есть профиль, которая звучит как теория обучения и воспитания. Но, к сожалению, в этом номенклатуре нет норматива, который позволял бы нам бы определить состав компетенции именно в области информатизации, и именно для научных кадров, для тех молодых ученых, которые призваны научно обеспечивать информатизацию образовательного процесса. Вот поэтому в этих условиях мы пошли таким путем. У нас есть в стране
многочисленные отраслевые институты, которые занимаются разработкой паспорта так называемой научной специальности, где определены основные научные направления исследований, и которые, собственно, определяют структуру того научного знания, которое мы должны сегодня передавать молодым ученым. И вот одним из таких институтов является, в частности, Институт информатизации Академии наук. И мы, используя подходы, в том числе Института информатизации, опираясь на этот документ и исходя из некой универсальной структуры научного знания, вы видите сейчас ее на слайде, мы попытались выделить некий состав тех компетенций, которыми сегодня должен обладать молодой ученый в сфере информатизации образования. Хотел бы подчеркнуть, что состав этих компетенций мы определяли именно исходя из государственных федеральных стандартов, то есть из политики нашего государства в этой сфере. И, соответственно, исходя из этого, мы разработали сегодня паспорт компетенций, в соответствии с которым, в соответствии с этим паспортом, мы разработали некий проектный вариант структуры образовательной программы. В чем-то он перекликается с тем слайдом, который сейчас нам показывал предыдущий докладчик. Здесь мы расположили наименование модули нашей программы, которые мы выделили, а, соответственно, в графах мы указали те компетенции, которые формируются соответствующими модулями. Если говорить кратко о нашем подходе, и здесь я просто привожу перечень тех тем учебно-тематического плана нашей программы, которые мы разрабатываем. Просто для того, чтобы показать, что на самом деле сложности здесь сегодня очень большие, и парадокс заключается в том, что сама подготовка новых педагогических кадров, ученых в области информатизации, сама является сегодня предметом исследования. Михаил, пожалуйста. И в заключение, поскольку мы находимся, встречаемся в формате конференции под эгидой ЮНЕСКО, позвольте мне в заключение процитировать видного испанского философа, генерального директора ЮНЕСКО в 1887-1899 годах, Сарагоса Фредерика Майора, который в своей известной работе «Завтра всегда поздно» подчеркнул, что чтобы не нам нужна такая система, в которой не нас информируют, а чтобы мы сами информировали, чтобы мы сами обладали способностью создавать новые знания. И вот эти замечательные слова испанского философа в полной и в первую очередь степени относятся к новым научным кадрам в сфере информатизации образования. Спасибо. Спасибо большое, Михаил, за интересный доклад. Приглашаем следующего участника к выступлению. Это Светлана Паромова, Юлия Федорова и Ольга Невская, тоже Московский институт открытого образования. Пожалуйста, коротко, тоже 7 минут. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы хотели бы представить наши исследования в области ИКТ-компетентности учителей, потому что мы сегодня много говорим об информатизации образования, использовании информационных технологий в образовании. Но мы сами понимаем, что каков уровень ИКТ-компетентности учителей, таков и уровень использования информационных технологий. Естественно, Московский институт открытого образования очень интересует уровень ИКТ-компетентности наших учителей. И, конечно же, мы занимаемся тестированием для определения уровня ИКТ-компетентности
и хотели вас продолжить знакомить с нашими результатами, потому что в 2013 году мы уже представляли свои первые результаты, так как я сейчас хочу сказать о результатах тестирования ИКТ-компетентности учителей по рекомендациям ЮНЕСКО в первом центре сертификации Московского института открытого образования. Но для начала я хотела бы сказать, что 10 июня 2014 года состоялось подписание меморандума о сотрудничестве между МИО и ИИТО ЮНЕСКО. И именно в рамках этого успешного сотрудничества многолетнего и был организован центр тестирования. В 2012 году мы начали апробацию сертификационного тестирования по оценке навыков и компетенций педагогов в области применения информационных технологий в учебном процессе. А в марте 2013 года уже организовали первый центр сертификации и начали успешную и интересную и очень важную работу в этой области. Мы хотели бы сказать, что для того, чтобы пройти сертификационное тестирование ИКТ-компетентности учителей, мы предлагаем для начала пройти обучающий курс, открытый и полностью автоматизированный, о чем мы сегодня тоже на конференции много говорили, и после этого сдать очный экзамен для определения ИКТ-компетентности в области применения ИКТ. За период с 2012 по 2014 годы прошли сертификационное тестирование больше 7 тысяч учителей. Наша база данных обладает записями больше 5000 человек, и мы можем сказать с большим удовлетворением, что на уровень международного сертификата, это 70 баллов и выше, сдали такое сертификационное тестирование больше 2000 человек в нашем центре. На этой диаграмме мы хотели бы представить данные синим цветом покрашены столбцы, которые мы определяли на первой презентации наших успехов, скажем так, в этой области. Это годы 2012-2013 год. А красные столбцы – это то, что мы имеем по обработке базы данных на 2014 год, то есть с 2012 по 2014. И хотелось бы заметить, что в начале нашей деятельности на 70 баллов не сдавало большое количество учителей, а баллы с 50 до 60 получало большое количество учителей. Мы провели соответствующую методическую работу по разъяснению важности дополнительного обучения в системе, по прохождению курса, и в итоге мы сейчас можем с удовольствием сказать, что большое количество учителей, то есть около 1600, вот как бы по данным этой диаграммы, выходят на международный уровень. И хотелось бы осветить 6 направлений тестирования. То есть это не только пользовательские навыки компьютера, как, в общем-то, некоторые привыкли думать, что ИКТ-компетентность – это пользовательские навыки. Для учителя ИКТ-компетентность сегодня – это и знание цели овладения навыками использования ИКТ, и правильный выбор ИКТ-ресурсов для поддержки освоения учебной программы обучающимися,
и интеграции цифровых технологий в преподавании, правильное использование базовых средств ИКТ в учебном процессе, умение организации и контроля использования ИКТ в классе и использование средств ИКТ для собственного профессионального развития педагога. Мы, обрабатывая уникальные базы данных, знаем по учителям-предметникам, кто из учителей-предметников, какие направления больше набирают в процентном соотношении удачных тестирований, какие учителя-предметники меньше. Эти данные пока обрабатываются. Но мы бы хотели, чтобы вот этот уникальный инструмент тестирования ИКТ-компетентности обладал бы более тонкими настройками, и мы бы, например, могли видеть отдельно тестирование по 6 направлениям больших групп учителей, чтобы более тонко реагировать на изменения и подстраивать учебный процесс и рост ИКТ-компетентности учителей в правильном направлении. Как бы это то, что я хотела вам сказать сегодня. Спасибо большое за внимание. Большое спасибо, Светлана, за интересную презентацию. Уважаемые коллеги, следующий участник нашей секции Владимир Вихрев, к сожалению, не сможет сегодня выступить с презентацией. Вместо него я хочу пригласить с докладом Игоря Ивановича Тюхова, доклад которого по ошибке не был включен в эту версию программы. Прошу вас, Игорь Иванович. Спасибо. Я очень рад, что я все-таки попал в программу выступающую, потому 7 что минут, пожалуйста. Я хочу представлять другую сторону. Вот сегодня очень много теоретиков, методистов, специалистов по вот, новым технологиям выступало. А я хочу посмотреть на вот эти технологии с точки зрения студента. Хотя я представляю кафедру ЮНЕСКО. В 1997 году мы создали кафедру ЮНЕСКО в научно-исследовательском институте электрификации сельского хозяйства. Кафедра называется «Возобновляемая энергетика и электрификация сельского хозяйства». То есть вот за эти годы через нашу кафедру прошло очень много студентов, дипломников, аспирантов, которые получили интересные практические навыки, и в том числе многие из них работают за рубежом. Следующий. А тут что, надо нажимать, да? Ну, я, наверное, это пропущу. Здесь все достоинства онлайновых курсов приводятся. И мне бы хотелось сравнить вот две системы, EDX и Coursera. Вот я познакомился с онлайновыми курсами, ну, фактически в прошлом году. Ну, и мне это дело понравилось, и я сейчас пытаюсь пропагандировать эти курсы своим коллегам и студентам. Значит, какие достоинства вот этих курсов? Что привлекает? Простейший, вот набираем вот эти два сайта, и мы тут же попадаем на список большого количества курсов. Выбирайте. Каждый курс дает возможность работать с различными с материалами в различных форматах. От MP3, то есть видеолекции профессора, до текстовых и презентаций. Это вот очень важно для того, чтобы можно было подробнее освоить конкретный ресурс. Студентом может быть любой человек, независимо от возраста и уровня подготовки. Возможность работать с программным обеспечением, ну, в общем, достаточно разнообразным, и можно работать с различными устройствами, можем загрузить все эти курсы на телефон, на планшетник, компьютер и так далее. Для большинства российских студентов очень важно, что это бесплатно практически. Следующий. А, я пропустил еще. Значит, очень важный момент, что курсы развиваются вместе со студентами. Вот я на конкретном примере Solar Energy курс, сегодня он упоминался, по-моему, японский профессор
его упоминал. Он уже второй раз в этом году запускается, поскольку был большой интерес. И в этом году даже обсуждается книга, которую пишут авторы вот этого курса, разработчики. То есть все принимают участие в создании, вот, обновлении, как правки этой книги. Открытость платформ для дальнейшего развития, конечно, это потрясает. Онлайновые курсы – прекрасное средство для самообразования и возможности освоить смежные дисциплины. То есть вы можете там, и я представитель инженерных наук, но меня интересует и физиология человека, например, я смотрю, и психология, и так далее, и так далее. Значит, для российских очень важно студентов, что, ну и, может быть, и преподавателей, это возможность повысить уровень английского языка, поскольку можно прослушивать лекции многократно, посмотреть тексты, сделать перевод, и это очень важно, потому что вот Россия, к сожалению, медленно интегрируется в мировое сообщество. У нас в институте очень много классных специалистов, но работа многих специалистов неизвестна за рубежом, просто из-за того, что у них слабая подготовка по английскому языку. Вот с помощью этих курсов студенты и преподаватели как раз могут повысить, уровень английского, писать статьи на английском, поскольку это способствует пониманию терминологии, грамотному использованию терминологии, и повысить рейтинг наших, соответственно, университетов и институтов. Ну и, конечно, вот на этих курсах привлекаются самые, так сказать, интересные преподаватели. Вот сегодня показывали опять профессора из MIT, который показывает замечательные опыты по физике, например. Ну, я не буду уже об этом конкретнее говорить. Наличие многочисленных каналов обратной связи. Преподаватель, слушатель, слушатель, слушатель. То есть есть форумы, можно задавать вопросы, вам на эти вопросы могут ответить как преподаватель, так и другой слушатель. И это, в общем, дает понимание, насколько глубоко люди понимают тот или иной конкретный контент. Ну, все-таки о недостатках нужно сказать. Первое – это недостаточная глубина изложения материала в целом в ряде курсов и слишком подробное обсуждение общенаучных вопросов. То есть я вот посмотрел очень много курсов, начинают как бы танцевать от печки, и, в общем-то, студенту надо потратить очень много времени. Если у него, конечно, базовой подготовки нет, то имеет смысл все это проходить. Но если уже есть базовая подготовка, то тратить на это время не стоит. Я согласен, вот было тоже в выступлениях, это сегодня прозвучало, что тесты с множественными вариантами ответов, multiple choice questions, они только запутывают студентов, то есть, похожие на правду ответы сочиняются, и вот начинаешь разбираться и теряешь очень много времени. Мне кажется, вот от таких вопросов надо отказываться. Самый большой недостаток, вот что по инженерным курсам отсутствуют возможности полноценной практической подготовки по работе с оборудованием. То есть практически невозможно получить навыки как вот инженера, как специалиста. Форум ограничен необходимостью индивидуально оценивать студентов, что требует конфиденциальности. Это вот тоже недостаток. Ну и вот конкретные примеры курсов. Ну вот курс Solar Energy, казалось бы, очень просто. 8 там, недель, 2 месяца, но если глубоко копнуть, это более 50 тем и это большой объем работы, я это вот прошел. Еще один курс очень приятный, вот Датский университет, они даже высылают образец солнечного элемента. Значит, курс «Органические солнечные элементы», и ну, вот здесь показано даже, так сказать, достоинство этих элементов. И вот в таком случае, так сказать, ну, курсы по электронике вы можете заказать за небольшую сумму, там микропроцессор, с которым вы потом будете работать. Но, к сожалению, не во всех инженерных дисциплинах это возможно сделать.
Ну, именно поэтому мы на кафедре ЮНЕСКО, даже мы по контракту сделали ряд лабораторий, тут небольшая часть их показана, которая как раз позволяет возможность студентам практически поработать там с топливным элементом, с фотоэлектрической системой, с концентраторами, ну и так далее. И мне кажется, вот это направление нам тоже надо развивать. Выводы. Онлайновые курсы пока не могут заменить традиционные курсы, что касается инженерных по глубине изложения. Я помню, я читал физику твердого тела и на основе физики полупроводников, физики твердого тела рассказывал, как работает солнечный элемент. Вот конкретный курс – это более поверхностный. Но в то же время эти курсы позволяют повысить существенно кругозор студентов, привлечь их к интересным темам, поскольку это красочно сделано, и вообще для общества, для развития общества в целом это очень полезно. Ну, необходимо поощрять российских студентов и преподавателей участвовать в этом процессе. Я даже думаю, что вот надо как-то более-менее организованно это делать. Ну и широкий спектр курсов по различным дисциплинам существенно улучшает междисциплинарную подготовку всех интересующихся вопросами современного образования и способствует улучшению международного сотрудничества. Ну это вот пример сертификата по двум курсам. Это пример общения. Вот студенты форум, на форуме вот наш российский студент прислал вот конкретную систему, которую он разработал под влиянием вот этого курса. Это вот, конечно, очень приятно. Ну и отклики студентов, например, вот отклик 87 лет студенту. Это тоже супер приятно, да? Вот он пишет, как он доволен. Все, спасибо, извините, может быть, перебрал, да? Большое спасибо, Игорь Иванович. Приглашаем к следующему выступлению Михаила Бочарова, Институт информатизации и образования Российской академии образования. Есть такой? Так, нету, не вижу в зале. Хорошо, следующий выступающий. Приглашаем Анну Гусеву и Александра Путилова. Они представляют МИФИ. Уважаемые гости, я здесь представляю хозяев. Тем не менее, когда на предыдущем заседании в конце был проведен обзор русскоязычных ресурсов, там наш университет назван не был. Физтех был назван, Литмо был, ну и так далее. А наш назван не был. Поэтому я должен объяснить, почему это произошло, и немножко анонсировать, что в ближайшее время вы можете увидеть. Специально я на титульный слайд вынес название системы InfoMifist и даже ее как аббревиатуру расшифровал. Инфо – информационная, это понятно. МИФИ – мифическая, тоже понятно. S-система – понятно. А транстелекоммуникации – это жаргон. Ну, грубо говоря, перекрестные телекоммуникации, общение всех со всеми, дальше я прокомментирую, но тем не менее эта система у нас действует уже 7 лет. Вы понимаете, что ядерное образование – это довольно специфическое образование, и до 2010 года МИФИ был закрытым университетом. Все изменилось в 2009 году, когда мы превратились Национальный исследовательский ядерный университет. Сегодня мы имеем 21 обособленное подразделение, ну, филиал фактически, по всей стране. Причем эти филиалы расположены вблизи крупных ядерных объектов, атомных электростанций, комбинатов и так далее. И в 2010 году было принято решение об открытии нашего университета. Сегодня мы обучаем иностранных студентов, приглашаем иностранных преподавателей. У нас сегодня 8 центров превосходства, которыми руководят в том числе и зарубежные профессора. Теперь вернемся к опыту использования информационных технологий. Ну, во-первых, должен сказать, что вот эта сетевая структура, о которой я в двух словах рассказал,
вынудило нас начать вот эти работы в области инженерной экономики. Потому что во всех более 20 наших образовательных структурах разные программы, курсы и так далее. А вот экономика и управление есть везде. И фактически мы взялись за эту проблему, и внутри у нас, я еще раз подчеркиваю, в течение 7 лет вот такая внутренняя телекоммуникационная система работает. Даже мы подключили закрытую систему VIPNET, это система госкорпорации Росатом, который наш главный работодатель, и часть курсов, так сказать, не по интернету, а по VIPNET-у, но, тем не менее, они проходят. Ну, вообще, инженерная экономика – это все, что связано с экономическими оценками тех сложных технологий, о которых я говорить не буду. Вы сегодня можете войти, и адрес я привел, в систему нашу «Инфомифист», которую мы открываем. И я как бы в своем выступлении анонсирую, поэтому я пробегусь, а каждый, кто захочет, может зайти и посмотреть. Если вы зайдете, вы увидите два адреса. Если вы студент, аспирант и преподаватель, тогда идите налево, и там все то, что мы 7 лет развивали. А если вы гость, идите направо. И там пока только начало открытых курсов. И тем не менее, мы постепенно начинаем все открывать, и в 2015 году будем учить так же, как и все остальные, вот эти массивные открытые онлайн-системы, и расскажу, что мы для этого делаем. Ну, набор учебных материалов в этой системе, в общем, достаточно традиционный. Еще раз подчеркиваю, чем хорошо, мы все-таки 7 лет отрабатывали и отработали, что она работает как часы. Есть вид информационного пространства этой системы, есть примеры открытого курса. Вот я сам читаю открытый курс коммерциализации технологий. Вы можете уже сегодня, хотя мы еще таких учебных программ не завели, его послушать. Войдете как гость, зарегистрируйтесь и послушайте. Есть электронная система тестирования, и, в общем, это тоже у нас отработано. Не могу согласиться как бы с тем, что не нужно, так сказать, тестов, где есть несколько ответов. Просто их надо правильно выбирать. И для инженерной экономики это вполне возможно. Есть электронный итоговый очный курс. Это когда мы приглашаем студентов в соответствующие компьютерные классы. И за там, час-полтора они проводят очное тестирование, ну, грубо говоря, избавляясь от всяких возможностей подглядывания, подсматривания, подслушивания и так далее. Все это у нас отработано. И сегодня мы вот эту телекоммуникационную или транстелекоммуникационную систему представляем себе вот так. То есть мы имеем виды элементов учебных, не только, так сказать, база, задание, тест, есть и форумы, есть и чаты, есть все, чем сегодняшние студенты заняты каждый день. Мы понимаем, что студенты изменились, и бессмысленно сетовать, что 20 лет все были не такие, а совсем другие. Да, 20 лет прошло, и сегодня мы должны соответствовать студентам, а не наоборот. К сожалению, не все это понимают. И поэтому в нашей системе все это есть. Еще раз подчеркиваю, она пока закрытая для, так сказать, вот, широкой публики, но внутри все имеют свои пароли, доступ и работают в этой системе. Вот сегодня мы озабочены тем, чтобы правильно, подчеркиваю, правильно ее открыть. Ну, вот первый этап мы сделали, дальше у нас как бы планируется такая разработка индикаторов, которые мы хотели бы ввести. Вот этапы проекта, который вот начат совсем недавно, и в течение года мы все туда внесем, и с 1 сентября 2015 года начнем вот эти онлайновые курсы. Все, я заканчиваю. Здесь примеры образовательных программ, и здесь заключение. Вот, собственно, все, что я хотел вам сказать и номинировать, но опять я хочу вернуться к первому слайду, где есть название системы и есть ее адрес. И все, что я не успел вам рассказать, вы можете посмотреть сами. Спасибо вам за внимание. Спасибо вам большое, Александр, за столь информативный доклад. Теперь мы знаем, что и у вас есть система открытых, полуоткрытых ресурсов.
Уважаемые коллеги, у нас осталось два докладчика. Я приглашаю к выступлению Инну Лещук, Балтийский федеральный университет имени Иммануила Канта. Ее нет. Хорошо, у нас остался один докладчик. Это Виктория Пугач, Национальный университет МИСИС. Ну, я постараюсь сверхлаконично. Значит, я расскажу о студенчестве России, о некоторых количественных структурных показателях. Значит, рассматриваемый период 1959-1999, то есть студенчество России за 40 лет. Значит, вот на первом графике показана динамика изменения приема в вузы. Ну, в общем, здесь рост только в последние годы сильно наблюдался, общая тенденция к росту соблюдалась, и с падением это начало перестройки, ну, трудные времена у нас. Главными по количеству отраслевыми группами являются вузы промышленности и вузы просвещения. Теперь это абсолютное значение, и самая малочисленная группа – это вузы искусства. Теперь то же самое, но в процентах. Значит, показано, обращает внимание, симметричность динамики вузов промышленности и просвещения. Вузы искусства около 1%, остальные в районе 10%. И вот эта динамика, причем здесь вузы промышленности, они все-таки, ну как, очень близки, но их больше, чем вузов просвещения. Показатель выпуск. Значит, выпуск, если, значит, прием увеличился примерно в 3 раза, то выпуск примерно в 2,5 раза. И вот, ну, вроде понятная динамика, здесь совершенно неожиданно получается так, что в выпуске вузы просвещения при тенденции такой опережают прием. То есть, и вот это одно из моментов послужило для исследования, как так может быть, что тенденция в выпуске раньше, чем в приеме. Это в процентном отношении выпуск. И для того, чтобы вот объяснить вообще структуру и, ну, в частности, оценить отсев, потому что у нас такой статистики государственной нет, был введен такой расчетный показатель – отношение численности выпуска к приему 5 лет назад. То есть, или, ну, другими словами, какая доля из поступивших оканчивает вуз через 5 лет? Ну, относительно того периода в России было 5-летний срок образования, поэтому такое, значит, ну, показатель можно вообще, самое точное – это доучиваемость. Он не очень благозвучный, но как бы определяет суть, какая доля доучилась. Ну, еще используется устойчивость, например, показатель. И вот эта жирная черта показывает ситуацию с общей численностью вузов. И наша история вообще, ну, здесь как бы накладываются те социально-экономические события, которые у нас происходили. Вот, ну, здесь сбой произошел в годах. Значит, это 64-й год первый. Начало 60-х годов, 64-й, 65-й, только 60 с небольшим процентов окончили от тех, которые поступили в 59-м, 60-м. Потом начинается, ну, довольно резкий подъем, значит, этого показателя доучиваемости, и он в течение там, почти 2 десятилетий держится примерно на уровне 80%. Это то время, которое потом назовут застоем. И
начала перестройки студенты очень быстро, очень чутко отреагировали. Вот эта доучиваемость сразу же снизилась. Причем она снизилась до того уровня, который был в трудные 60-е. Только 60%. Какое-то время, ну, немного такой судорожный характер, динамика. И последние, значит, 90-е годы в конце происходит резкий скачок. Если посмотреть на отраслевые группы, то здесь еще больше разнообразия. Во-первых, пересечений довольно мало, и отраслевые группы расположены или ниже, или выше. От чего это зависит? И, во-первых, там обращает внимание, что по там, экономике, по искусству выпуск больше, чем прием, причем это из года в год. Гипотеза была такая, что в течение срока обучения происходят изменения структуры студентов, и не только благодаря отсеву, а и каким-то переходам студентов. Причем эти переходы как-то коррелируют с конкурсом. То есть молодежь в процессе учебы переходит в те вузы, которые или на те там специальности, может быть, смежные, которые более престижные. И еще отсев тоже зависит. Более престижные вузы молодежью больше ценятся, они за это держатся. А менее престижные, они больший отсев. Для продолжения анализа, значит, проанализирован конкурс. Вот верхняя, значит, кривая, которая выделяется, это вузы искусства. Это традиционная, это сверхпривлекательная отраслевая группа вузов. Всегда такой была. Но ситуация изменяется. Если вот жирным, значит, кривая отображает общую ситуацию вузы искусства, то кратность, конечно, сократилась. Там она где-то в 3 раза, потом там вот в полтора раза, то есть существенно меньше. Вузы остальные, медицина, допустим, поднимается, в какое-то время экономика, но потом из-за большого количества вузов, которые стали готовить, эта привлекательность упала. Для того, чтобы проверить, связь, есть ли связь, был применен, вот, ну, он, я объясню, он, значит, наверное, плохо виден. Значит, в каждой паре, вот между цветными строками, первая – это, значит, вот этот коэффициент доучиваемости, отношения выпуска к приему, но отраслевые группы проранжированы. Первое место, второе место, на первом месте там вузы искусства, на втором, на шестом вузы транспорта. Это довольно типичная картина. А вторая строчка в этой паре – это также проранжированные отраслевые группы, но по конкурсу. Визуально видно, что последовательности довольно близки. Вот, например, вузы промышленности – 6-е место по первому показателю, 7-е по второму, 5-е, 6-е и так дальше. Для того, чтобы количественно проверить, насколько близки вот эти проранжированные последовательности, был использован коэффициент ранговой корреляции Спирмана. Вот его значение – это самый правый столбец. И он оказался очень высоким. Он оказался на уровне там, 0,8, да где-то 0,9, 0,7. То есть вот гипотеза о том, что конкурс и вот эта доучиваемость, они тесно связаны. Теперь несколько слов, почему такой период был взят. 59-й год, это, ну, где-то надо было, во-первых, начинать не так глубоко, во-вторых, особенности статистики. А 99-й год, это, значит, я ограничилась этим периодом, потому что в начале 90-х годов в России стало переходить на многоуровневое высшее образование. И какое-то время можно было теоретически получать даже один и тот же человек 3 диплома – бакалавра, специалиста, магистра. Статистика это не выделяла
тогда. И поэтому вот этот прием для многоуровневого высшего образования не работает. Хотя в плановой экономике, конечно, здесь, с одной стороны, прием регулировался, но дальнейшие передвижения студентов, они существенно меньше. Если учесть, что за 40 лет мы рассмотрели 35 приемов, 35 выпусков, это миллионы людей. За эти 40 лет 8 раз полностью обновился контингент студентов, то вот за этими цифрами, а это российская статистика государственная, которая касается всех студентов, в чем рассматривалась статистика советского периода РСФСР, по сейчас России, потом, то это вообще социальный процесс весьма такой отражающий реальную ситуацию. И вывод такой, что в процессе обучения происходят переходы студентов, значит, более привлекательные вузы, они, выпуск из них существенно выше, чем средним, и зависимость такая, чем больше конкурс, тем меньше отсев. Это вывод вот такой закономерности, которая следует из исследования. Спасибо за внимание. Благодарим вас за выступление. Спасибо большое. Уважаемые участники, я рада вам сообщить, что мы плавно подошли к завершению нашей секции. Но прежде чем мы разойдемся, я хотела бы задать вам вопрос. Мы будем готовить резолюцию нашей конференции, в которой хотели бы отразить результаты проведенного мероприятия. Было бы хорошо, если бы с вашей стороны поступили предложения по нашей секции, которые вы хотели бы увидеть в этой резолюции, что мы могли бы отразить как резюме нашей секции. Хочу сказать, что наша секция была посвящена вопросам ИКТ, влияние ИКТ на качество образования, прежде всего в профессионально-техническом, инженерном и высшем образовании. С одной стороны, из докладов мы видели, что различные средства информационной технологии, прежде всего открытые или полуоткрытые образовательные ресурсы, массовые онлайн-курсы повсеместно внедряются в жизнь учебных заведений. А с другой стороны, возникает вопрос, и, наверное, нам, как специалистам, предстоит это измерить, как эти ресурсы, новые ресурсы, влияют на качество образования. Наверное, это будет зависеть от того, какие способы оценки качества образования мы будем использовать. В том числе сегодня на наших заседаниях мы говорили о том, что необходимо, технологии меняются, нам необходимо менять методы оценки. Если сейчас, может быть, среди вас участники, которые готовы что-то предложить для нашего документа, заключительного документа для резолюции, или вы хотите подумать до завтра. Можно завтра коротко сформулировать в виде тезисов и принести, если будет такое желание. Конечно, это не обязательно. Если сейчас нет, то я объявляю секцию закрытой. Благодарю всех за активное участие. И приглашаю вас, во-первых, на ужин. У нас сегодня будет ужин, а во-вторых, на следующий день, завтра мы продолжаем работу нашей конференции. Спасибо!